ветер какой. Новый день настал. Вставай уже, глазки продирай свои. Рокси уже под дверью, наверное, стоит, ждет, когда бабушка ее будет кормить. Ветер на улице всю ночь. Доброе утро, страна! Что Рокси хочет? Куда ты меня ведешь? Ой, рычит. Что? Что? Что Рокси хочет? Что? Что? Кушать? Сегодня 16 мая. Вон, теплица опять ветром раздрынкалась. Там, где они не сделали, где старая, опять все порвалось. Вот такие ветра у нас бывают. Все поела, все. Нету ничего, нету, ни одного шарика не осталось. Все кончилось так быстро, счастье. Водички попей теперь, попей водички, Рокси. Рассада наша уже. Вон, один в стакане загнулся. Вот что ему не так было. Ну вот посадим, досадим. Там, где подъела, там, где место осталось. А теперь куда меня Рокси ведет? Она знает свой режим. После завтрака ей надо погулять. Да, Рокси? Скорей. Тут еще один ждет шариков. А тепло, хоть и ветер, тепло. Рокси пошла гулять. Сейчас покормлю тебя, дружочек. Я тебя снимаю. Доброе утро. Доброе утро. Как спала? Отлично. А? Отлично. Хорошо. Ветер там такой. Опять сегодня, наверное, никуда не поедем, да, по такому ветру. Второй день собираемся в магазин затариваться. Машинка нас ждет. По ветру-то не хочется там ходить. Ну, посмотрим. Пойду на взвешивание. Наверное, похудела сегодня. Вчера ж болела. Давление было, не ужинала. Ну, конечно, похудела. Вчера было 70 килограмм. Зарядка. Рокси, давай заряжу тебя, становись. Рокси подзаряжается у нас. Да, нет, не тем местом ты стала. Становись правильным местом. Так, зарядки сделала все свои 3. Сегодня даже стойку сделала. Ноги вверх. Посмотрела, как в Инстаграм Валерия делает. Занимается. Молодец какая. А я когда-то делала в молодости, потом бросила. Решила сделать. Ну, встала. 2 раза ножками подрыгала. Вот теперь буду поднимать иммунитет. Это у меня черный тмин с медом. Я иногда забываю его есть. Вот сегодня натощак. Роксечка, ты тоже хочешь черного тмина с медом? Ты и так у нас хорошая, красивая, молодая. С хорошим иммунитетом.
Та-та-та. Вчера сделали бисквитный торт. Ну, торт-то большое название. Ну почему большое? Крем там Не есть. выглядит как торт. Ну, с орехами. Последние орехи надо было просто уже доедать. Яички у нас давно лежали, надо было использовать. Мы решили сделать тортик. Там у нас варенье, взбитое на миксере, со всякими ягодами. И крем. Двухслойный он. Крем наверху, а в середине варенье. Ну, вот такой он, мы быстренько его не стали тонко делить, лепешки. Сейчас будем пробовать. Доедим салатик с вечера, с ужина. Лепешки доедим. И омлетик. Яйца-то свои. Из молока на воде. Молока Всё нет. закончилось. Все кончилось, надо ехать. Второй день не можем выбраться. Второй день не можем выбраться. Вчера что-то мы приболели. У Натульки низкое давление, у меня высокое было вчера. А сегодня ветер с утра. Ну, тоже думаю, опять не поедем. Но посмотрим. Потому что уже ничего нету, все закончилось. Поэтому вчера и тортик спекли, что уже к чаю ничего не было. Завтрак готов. Владик у нас еще спит. Будем завтракать сами. Ну и цикорий, конечно, куда же без него. Ну, приятного нам аппетита. Аппетита. Краситься надо уже. Жуть на карантине. Ногти все облезли. Натуля не привезла ничего с собой. Приехала на 2 недели на карантин. Сколько уже? Скоро 2 месяца будет, да? И сама без ногтей сидит. И Рокси, и Владик не стриженный. И я тоже без ногтей. Ну, хоть сегодня или завтра покрасит меня. Ладно, завтракаем. Потом надо будет пойти виноград подвязать. Потом там трепыхается на ветру. С высоты птичьего полета. Ну, крем, а тут и орех. А там варенье повидло. Вкусненький. Пойдет. Пытаемся сами наладить косилку. Косильный агрегат. Вот это надо закручивать. Мужчина знает, чем надо закручивать. Так, я уже ее закрутила. Что ты ее раскрутила? Так, а что? Ну да. Ее тебе просто надо было укрепить. А что, ты сама не могла? Ну, не могла. У тебя, наверное, мужская сила. Ты ее вообще не укрепляла. Я закрутила до конца, а потом тебе сказала, одень перчатки, Владик. Перчатки вот этот не диск, помогут. диск острый, ты можешь об него порезаться. Порезался. Вот молотик. Тем временем самый этот вредный, противный карабин заряжает. Смогли мы его сегодня открутить. Это легко. Дело в том, что логично было бы, чтобы он вытаскивал. Должен быть закручен в разные стороны, по идее, чтобы он чтобы вытаскивались. Я сейчас Ну и что? пытаюсь понять, как накрутить, Ну чтобы да, вытаскивались ты должна они. понять. Ты у нас главные мозги. Понимаю. Они были закручены, эти лески. Крест-накрест. Нет, не крест-накрест, в одну сторону, и одна, и вторая. Вот я сейчас хочу попробовать, если я закручу в разные стороны, Да, будет вытаскиваться наверное, или нет. Все, Владик, закрутил. Поглядим. Что у меня, косилки всю жизнь были, что ли? Я косила, что ли? Чего вы на меня ругаетесь, на бабушку, бессовестные? Бабушка сама косит, все купила, еще и должна и уметь вот это все вставлять. Принесла вот это вот, вместо вот этого закручивать до конца. Почему ты не умеешь? Потому что я уже старая бабушка становлюсь, старый как малый. Владик, иди сюда. Представляешь, болт отвалился отсюда, не докосила. Такой здоровый торчал, и это все так двигается, вот это как начало, ой, вот это как начало ходуном вот так ходить. Ну уже и холодно. Чего ты снимаешь мой агрегат? Да. Агрегат, Дуся, агрегат. Песня Ты такая. агрегат, Дуся, ты, Дуся, Агрегат. агрегат. Константин Агрегат, пришел. Дуся. Танец с агрегатом. Ты агрегат, Дуся.
ты, агрегат. Не так. Я сейчас хорошую песенку спою. Кстати, сегодня ветер такой. Ужас. Я про ветер спою. Про лихой. А ну-ка, девушки, а ну, красавицы, я замерзла. Завтра будем косить. Пошли кушать, короче. Завтра ты будешь косить. Не буду, у меня аллергия. А ну-ка, песню нам пропой, веселый ветер, веселый ветер, веселый ветер. Моря и горы ты обшарил все на свете, и все на свете песенки слыхал. Спой нам, ветер, про чащи лесные, про звериный запутанный след, про шорохи ночные, про мускулы стальные, про радость боевых побед. Кто привык за победу бороться, с нами вместе пускай запоет. Кто весел, тот смеется, кто хочет, тот добьется, кто ищет, тот всегда найдет. А ну-ка, песню нам пропой, веселый ветер, веселый ветер, веселый ветер. Моря и горы ты обшарил все на свете, и все на свете песенки слыхал. Спой нам песню, чтоб в ней прозвучали все весенние песни земли, чтоб трубы заиграли, чтоб губы подпевали, чтоб ноги веселей пошли. Кто привык за победу бороться, с нами вместе пускай запоет. Кто весел, тот смеется, кто хочет, тот добьется, кто ищет, тот всегда найдет. Кто весел, тот смеется, кто хочет, тот добьется, кто ищет, тот всегда найдет. Никто меня здесь не любит, не кормит. Говорит, иди тушенку доставай, будешь есть. Сделаем сейчас макароны по-флотски. Мы сегодня опять не выбрались по магазинам, второй день. Такой ветер был сумасшедший, Мы ветер. разленились. Вот и всё. Ну, разленились. Мы приболели вчера с тобой. Сегодня то с утра вроде ничего, но ветер был сумасшедший. Ну, куда ехать? Вода, видишь как? Вода еще плохо что-то стала бежать. Ну вот, сейчас сделаем с тушенкой. Огурчики у нас есть. Аджичка у нас есть, тортик есть. Ну, как-то поужинать. Ну, завтра с утра, Наташка, прям с утра по магазинам. Ужинаем. Вот и прошел день. Сегодня 16 мая. По-флотски макарончики. Печень трески надо доесть. Что-то не очень вот в этой банке. Какая-то мне понравилась. Просто что там рыбий жир. Аджичка своя. Приятного аппетита. Я вас не снимаю. Один не одетый, другая не расчесанная. А я любая хороша. Лысая, не крашеная, с страшными ногтями. Пойдет. Да? Аджичка вкусная. Сама делала. Владика заставляю поесть аджику, намазать на хлеб и говорю ему, рассказываю, как ее тяжело делать. Все овощи перечистить, сколько их там помыть, перечистить, перетереть или помолоть в мясорубке. Потом варить 4 часа. Потом банки для этого мыть, прожигать. Потом накладывать, потом закручивать. А он есть не хочет. Сказала, больше не буду делать. Наташка сказала ему, это все из-за тебя. Ветрюга, что творится. Сотни лет и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни
моя